В первую очередь хотелось пожелать населению этой страны, самое главное, хотя может это и банальная фраза, но действительно мирного неба. Мы никогда в жизни не ценили его, когда не было войны. Сейчас действительно эти слова ну, раскрывают смысл всей этой войны, потому что это действительно война. Пожелать им мирного неба, здоровья, самое главное, и живыми, здоровыми всем вернуться оттуда. Это в первую очередь. А нашей стране действительно есть сейчас очень тяжело. Она действительно становится на те самостоятельные твердые ноги. Это длительный процесс. Действительно очень длительный. Это очень тяжело, когда у нас в стране укоренилась и, скажем так, и преступность, и коррупция, и государство пытается, и люди пытаются с этим бороться. Но это действительно очень длительный процесс. И я хотел бы пожелать нашей стране. То есть ускориться в этом пути и действительно до следующего хотя бы юбилея ее действительно стать сильной, могущественной.